Добрый вечер. В эфире информационный выпуск Камши Шара. Я и мои коллеги расскажем вам о главных событиях дня. Сегодня в выпуске. Лыхнинскому храму переданы в дар иконы и крест частицы животворящего креста Господня с острова Кипр. Готовы ли пляжи столицы к наплыву гостей? В Абхазии появилась первая смотровая башня. Президент Абхазии Аслан Джаня отбыл с рабочим визитом в Москву, сообщает пресс-служба президента. Глава государства проведет ряд встреч в администрации президента и правительстве России. Аслан Джаня подписал указы о присвоении почетных званий работникам культуры. Почетные звания «Заслуженный артист» Республики Абхазия присвоены солистке Абхазской государственной филармонии Кристине Эшба и художественному руководителю Галского районного дома культуры, детского фольклорного ансамбля «Самурзакан» и ансамбля песни и танца «Гал» Михаилу Джумуте. Директору Ишерского музея боевой славы Марине Тванба и звукорежиссеру Абхазской государственной филармонии Ривазу Нормания присвоены почетные звания «Заслуженный работник культуры Республики Абхазия». Вице-президент Бадра Гунба встретился с народным артистом Кабардино-Балкарской республики Черимом Нахушевым, который приехал в республику с благотворительным концертом. Мы помним время, когда добровольцы незамедлительно пришли нам на помощь. Их поддержка вселила боевой дух в наших воинов и дала нам надежду жителям страны на скорейшую победу. Мы чтим память о тех, кто отдал жизни за свободу Абхазии, по мере сил оказываем поддержку семьям погибших и ветеранам, ответил вице-президент Бадра Гунба. Он также проинформировал гостя о том, что президент Абхазии Аслан Джаня поручил оказать всяческое содействие в запланированном мероприятии. По окончании встречи вице-президент вручил Чериму Нахушеву памятную монету с изображением Фазиля Искандера. Благотворительный фонд святого мученика Ванифатия передал в дар Лыхнинскому храму 3 иконы с частицами святого Спиридона Тремифунского и частицей Покрова Божьей Матери и частицей мощей Святой Марии. Также храму передан в дар крест с частицей животворящего креста Господня с острова Кипр. Это стало возможным благодаря помощи мецената, директора научно-исследовательской независимой экспертизы имени Третьякова Александра Чувала. Это стало возможным и нашему меценату Александру Леонидовичу Чувала, который с трудами своих подвижников и сам возвращает мощи, которые возможны в Россию, и участвует в той программе, которую мы уже много лет проводим. Это связано с воинскими храмами, как возрождение воинских традиций. И когда это нужно по просьбе непосредственно прихожан, вот как здесь в Абхазии, народа Абхазии, где это очень важно, тех святых, которые когда-то были здесь, хранились, но потом были вывезены. И вот появилась такая возможность возвратить те великие святыни, которые хранились в Абхазии. Прокуратура города Сухум проводит проверку по факту смерти Руслана Агрба в изоляторе временного содержания МВД Абхазии. Как сообщается на сайте Генпрокуратуры, 19 июня тело Руслана Агрба с признаками самоубийства было обнаружено в камере. Руслан Агрба был задержан 16 июня. Решением суда он был заключен под стражу. По результатам проверки будет принято процессуальное решение и дана дополнительная информация. Парламентский комитет по аграрной политике против изменения территории национального парка Кадорское ущелье. Такое мнение высказали депутаты на расширенном заседании комитета, которое прошло в понедельник под председательством Тимура Бея. Постановлением Кабинета министров от 8 февраля текущего года предусматривается изменение границ национального парка Кадорское ущелье, а именно уменьшение территории парка более чем на 16 тысяч гектаров в связи с наличием на данной территории деловой древесины и проживающего там издавна населения. По итогам обсуждения комитет принял решение вынести постановление Кабмина на следующее заседание сессии парламента. Заместители министра туризма Астамур Барцыц и Дмитрий Зантария провели выездное совещание на КПП ПСО.
В совещании участвовали начальник таможенного поста ПСО Галяс Хишба и начальник КПП ПСО Вадим Попцава. Основным вопросом Астамур Барцис выделил то, как проходят границу гости Абхазии, есть ли какие-либо проблемы с экскурсионными маршрутами. Наблюдается большое увеличение потока туристов, поэтому мы хотели бы знать, как обстоят дела с пропусками и какие есть проблемы, отметил Барцис. Расширенный репортаж о поездке представителей Минтуризма на КПП ПСО смотрите в нашей программе 21 июня. Купальный сезон в Абхазии официально открылся 15 июня. Каждый год нашу страну посещают сотни тысяч туристов. Их привлекает чистый воздух, обилие фруктов и, конечно же, чистое теплое море. Готовы ли пляжи столицы и какие развлечения здесь могут предложить, узнавала наш корреспондент Сария Кварцхели. Один из самых посещаемых пляжей столицы – пляж Синоп, который также известен как Синопский или Мокко. Туристы отмечают, что уникальная особенность абхазской природы в том, что береговая линия максимально близко граничит с горным ландшафтом, и пляжные зоны устланы не песком, а преимущественно галькой. Именно галечный береговой ковер не образует взвеси из песка, которую разгоняет морской прибой, делая воду мутноватой. Мы первый раз в Абхазии, но мы очень довольны. Это место, куда мы будем возвращаться снова и снова, 100%, потому что здесь столько всего. Мы были на Рице, мы были в горах, мы столько видели. Здесь супер море, горы, здесь есть все для кайфа вообще. Не нужно ни... Пляж супер. И песочный, и галечный на любой вкус. Нам все понравилось. Пляж, мне понравилось, что здесь какая-то волонтерская группа ходила, да, и вот это все убирали, собирали. Кстати, это прям очень круто. Это очень здорово. Поэтому, да, в принципе, мы вообще не заметили каких-то грязи, каких-то бутылок, осколков. Да, мы довольны. Ну, я, конечно, уже много читала перед тем, как сюда ехать, и по отзывам ваших отдыхающих. Вчера мы были там в районе, где мы живем. Конечно, пляж там не понравился, а сюда приехали, все нравится. Прям все нравится. Все есть, все, что необходимо? Все есть. И даже я удивилась, говорю, камеры хранения. Это мечта наша. Сколько раз приезжали на Кавказское побережье, всегда думаю, ну почему нет камер хранения? Вот, все нравится. И чистота, и прям хорошо, комфортно очень. На пляже есть все необходимое для приятного отдыха и даже больше. Здесь можно взять на прокат шезлонги и зонтики. Удобно разместиться под бамбуковыми зонтами, домиками или отдохнуть в гамаке. Все очень серьезно, ответственно отнесли, чтобы максимально комфортно было отдыхающим. С учетом их просьб, с учетом их пожеланий, с учетом того, как, на какое, скажем, они реагировали, да, что им больше нравилось. Мы создали максимально благоприятные условия и выбор. Кто хочет, может под навесом отдыхать, кто в домике, кто в шалаше, а кто просто так на пляже. Все-таки мы по-другому, более современный комплекс будем, наверное, если получим на это разрешение, строить, чтобы тут и фитнесом люди могли заниматься, там, может быть, и бассейн какой-то будет. Ну, какие-то мы имеем, в дальнейшем посмотрим. У нас есть камеры видеонаблюдения у входа внутри. Фактически весь процесс тут находится под круглосуточным наблюдением. Потом, помимо этого, у нас есть два охранника ночью, днем. 4 человека работают. У нас есть работники, которые, потому что каждый день бывает, особенно после дождей, пляж надо очищать от листьев, от веток, от всего, от мусора. Каждое утро, пока вот придут отдыхающие, да, где-то всем приходят, все граблями убирают, чистят, подготавливают пляж. Такой чистый, как будто бы вообще вчера никто не ступал. Вот так вот каждый день мы готовим вот так пляж. У входа на пляж торговые точки со всем необходимым для туристов. Ларьки с мороженым и напитками, кафе и бары. Работают водные аттракционы, прокат лодок, катамаранов, водных мотоциклов и надувных матрасов. Есть площадка для любителей пляжного волейбола. В Мокко предоставляются также услуги массажа. Массаж на пляже чаще всего относится к релакс-процедуре. Поэтому это минимум приемов массажных техник, а также ограниченное время. Полчаса 900 рублей, час 1800. Массажи разные. Классические, мануальный, лимфодренажный, лечебный, антицеллюлитный. А если вы любите разные прически с необычным плетением, то в Мокко пляже вы станете эффектной обладательницей тонких африканских косичек и не только. Зизи, французские, каникалон, брейды. Если зизи или по-другому это афроплетение, от 40 рублей косичка.
Если это брейды, то они идут в зависимости от материала, какой материал вплетаем. Если просто без материала, то 250 рублей одна косичка. А если уже выбирают какой-то материал, там уже смотрим 350 рублей, 400 рублей, 500 рублей. Это все в зависимости от того, какое количество брейдов и какой материал вплетается. Съемку мы продолжили в кафе «Афалина», которое расположено на набережной Махаджиров. За чистоту пляжа на данной территории отвечает предприниматель, который арендует данное кафе. Пообщаться с ним нам не удалось, так как его не было на месте. Да и на пляже было немноголюдно. Однако мимо довольных туристов мы пройти не смогли. Начала с Сандрипша и все побережье. Везде останавливалась, мне везде все нравилось, да, хорошо. Море, вода шикарно, воздух здесь совсем такой другой. По сравнению даже с Крымом, мы бы отдыхали в Крыму, и из Крыма переехали этот же отдых сюда. Водичка вообще замечательная, люди прекрасные. Да, пляж очень чистый. И даже мы были, когда-то был шторм вечером, а утром пришли, чистота, все убрано. Вообще замечательно. А по пляжу все супер классно, у вас само побережье шикарное, набережная ваша красивая. Но, наверное, я бы сделала коктейльную карту, более такую демократичную по ценам. Недавно ездила в Анапу, я сама из Краснодара. Там очень часто бывают водоросли, и купаться в море невозможно. Здесь приехала, красота у вас нереальная. Но я бы добавила к этой всей красоте, что нет такого места, где можно, например, потанцевать. То есть какой-то определенной точки, да, например, на морском пирсе вчера видел, где корабли, но все закрывается в 11 часов. Как известно, парламент Абхазии внес изменения в Кодекс об административных правонарушениях, увеличив штраф за появление на улице в ненадлежащем виде. Теперь за нахождение в общественных местах, за исключением пляжей, в купальниках, плавательных шортах или обнаженном виде, гостям и жителям Абхазии будет грозить штраф в размере 6000 рублей. Опрошенные нами туристы поддержали данный закон. Это нормально. Мы же тоже у себя дома, когда я живу, я же не хожу в купальнике. У моря окей. Когда выходишь, например, на территорию, мы сразу все закрываем и идем. Здесь нет никаких проблем с этим. Я поддерживаю Марину и согласна с ней. А у вас дети, и это правда не очень красиво, когда человек идет в нижнем белье. Да, мельком читала об этом. В принципе, мне кажется, это вполне нормально. Даже у нас в России на определенных курортах нельзя заходить в купальниках в магазины, в общественные места. То есть, мне кажется, это эстетично, правильно. Ты заходишь в магазин, просят выйти, что-то на себя одеть, но без штрафов. Ежегодно перед началом курортного сезона городские коммунальные службы ведут работы по очистке прибрежной территории. ГИМС уже больше недели проводит проверку пляжей. В столице все еще ощущается нехватка спасателей. Прозрачная морская вода тоже может таить опасность. Помните о преломлении света. Может показаться, что глубины достаточно для безопасного прыжка, но проверять это плохая затея. Сария Кварцхеля, Раму Камкия, Абхазское телевидение. В Абхазии появилась первая смотровая башня. 23 июня в Новом Афоне состоится торжественная церемония ее открытия. Поднявшись на башню, можно увидеть город с высоты 27 метров. Одной из первых прекрасным видом Нового Афона насладилась наша съемочная группа. Репортажа Алики Трапш. Новый Афон – один из самых живописных курортов Абхазии. Маленький колоритный город богат множеством достопримечательностей. Теперь у жителей и гостей Нового Афона появилась уникальная возможность посмотреть на красивые пейзажи города с высоты птичьего полета со смотровой башни Гранд Тауэр. Башня была создана, чтобы предоставить посетителям возможность насладиться панорамным видом Нового Афона с высоты птичьего полета. С 27-метровой высоты по-настоящему можно почувствовать неповторимую атмосферу города, его историю, культуру и дух. Авторами идеи создания смотровой башни Гранд Тауэр являются братья Саид и Соломон Званбая. Как любой полноценный туристический город, он должен иметь вот такого рода инфраструктуру. Смотровые башни, колеса обозрений, какие-то аттракционы, наверное, в будущем. Устанавливали наши специалисты из Абхазии. Над проектом работал наш абхазский архитектор Волба. Строили ее около года, чуть больше. Конструкция очень мощная, интересная.
Конструкция и дизайн смотровой башни Grand Tower воплощают современные технологии и инновации. В то же время они гармонично вписываются в окружающую природу и архитектуру. Подняться на башню можно как по лестнице, так и на лифте. Смотровая башня выполнена из прочного металла и частично из стекла. Впрочем, плотность стекла внушает доверие не всем, и многие долго не решаются сделать первый шаг, а более смелые решительно ступают на стеклянную поверхность и наслаждаются красивейшим видом на город, море и горы. Завораживает, да, очень красиво и страшновато немножко, но терпимо все, так что здорово. Побольше можно таких каких-нибудь сооружений для туристов. Очень хорошо, да. На стекляшке страшно, конечно, сначала, но потом привыкаешь. Все хорошо, красиво. На вершине башни Grand Tower можно ощутить небольшое колебание конструкции, но опасности в этом никакой нет. Любые конструкции, которые строятся вверх, или вот на примере любого там моста можно, да, ощутить вот эту вибрацию, да, колебание, это норма. Технически это все нормально. То есть все башни, которые мы знаем, у них очень высокая амплитуда хода, вот, верхушки. То есть это в границах нормы все. За это переживать не стоит. Вся уникальность в том, что она очень лаконично вписалась в это место. И самое главное, вот вид, панорама сумасшедшая. Еще в планах у Саида Званбая открытие в новом Афоне колеса обозрения. Конструкцию высотой 43 метра планируют соорудить уже этим летом. Мы работаем над этим проектом. Если вы видели, вот на въезде, да, вот в районе стадиона, уже стоит опора. В данный момент наш завод-изготовитель формирует вот эти вот связи, спицы, саму дугу колеса. И очень надеемся, что этим летом порадуем. Такие планы. Посещение смотровой башни Grand Tower для туристов обходится в 200 рублей. Для местных жителей бесплатно. Официальное открытие в смотровой башне Grand Tower состоится 23 июня в 18:00. Альга Трапшра Мукамки, Абхазское телевидение. В среду 21 июня в Сухуме состоится международная мемориальная акция «Свеча памяти», приуроченная ко Дню памяти и скорби, который отмечается во всем мире накануне начала Великой Отечественной войны. Организаторами выступают представительство Россотрудничества при поддержке посольства России в Абхазии и столичная администрация. Представительство Россотрудничества приглашают присоединиться к акции всех, кому дорога память о павших героях той страшной войны. Сбор участников у могилы неизвестному солдату на набережной Махаджира в 21 час. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в среду 21 июня на территории Абхазии ожидается облачная погода с прояснениями, временами дождь, гроза. Температура воздуха ночью 14-19, днем 20-25 градусов. Температура морской воды 23 градуса. На этом наш выпуск завершен. До скорых встреч в эфире.